Давно не снимал ничего про машину. Вот, приболел, блядь, голоса практически нет. Вот, ну чё, рассусоливаться, чё могу рассказать, да? По факту. Так, пробег у нас сейчас составляет 5300 почти. Это ровно за 2 месяца. С момента того, как я купил эту чудесную повозку. Вот. В принципе, блядь, со своей задачей она справляется. Вот она ездит, в принципе, сейчас, секунду, протру объектив шапкой. О, блядь, может так пизже будет. Вот, похуй, ладно, так же. Даже по сравнению с Toyota Camry, блядь, конечно, Camry это, ну, изначально несравнимая машина с этой повозкой. Вот, но с учетом того, что сейчас все машины, они старые, блядь, запчасти оригинальные только могут бегать, они стоят огромных денег, блядь. То есть содержать Camry это надо в здравом уме, то есть чтобы реально хорошо ее делать, заправлять лучше масла, ставить лучше запчасти, надо иметь зарплату хотя бы 200 плюс, чтобы более-менее, так скажем, жить как-то, чтобы там отдохнуть, там еще что-то, блядь. Вот. Но если меньше, то смысла содержать ее нет, потому что она в любом случае будет сыпаться, пробеги у всех мотанные, блядь, там, кстати, дрочеры вот эти говорят, что это неубиваемая машина, это все полная чушь, блядь. Лично, блядь, своими руками ее ремонтировал, отъездил, блядь, 2 года, 70 тысяч километров на ней откатал за 2 года. Вот, поэтому я знаю, что я говорю, блядь. Вот. Машины все ушатанные, машины все гнилые, блядь. Все прячут, блядь, косяки у них, блядь. Цены на них, ебать, какой космос, нахуй. 40-уха, блядь, старая, ушатанная, нахуй, будет стоить 1-1 200 000, ебать. Сразу говорю, не берите эту залупу, не понтуйтесь, нахуй. Если вам, естественно, повезет там у знакомых урвать или у родственников, и вы уверены на 100%, что машина охуенная, то да, берите. Это уже будет отличный экземпляр. А так, в связи с тем, что самая молодая машина, ей 14 лет, с 11 года смотреть, то они все уставшие, все гнилые, особенно Питер, Москва, ебать. Вот. Эта Колымага, в принципе, едет уже гораздо лучше, разгоняется, в принципе, подокаталась, поменял масло недавно, блядь. В движке слил через щуп, залил кикс. Не, блядь, какой кикс? Блядь, как называется? Блядь, забыл, как называется. Сейчас, секунду, у меня название, по-моему, было где-то написано. Я раньше в Гранту, блядь, заливал такой, в принципе, нормально масло, все говорят, хуёво, блядь, но зато она со злива, в принципе, блядь. Рольф, блядь, GT Say 540 в 200-литровой бочке заливал, блядь, вот на споде менял, ебать. Даже дали вот эту хуйню. 15 тысяч ездит на масле, блядь. Ну это ебать вообще, сука, она реально будет разваливаться очень быстро, то есть до 100 тысяч она не отходит и пизда будет. Поменял, в принципе, в следующая замена будет на 15, может чуть пораньше, на дилере. Примерно будет лето. В принципе, по машине смириться можно совсем, ебать. Стучащая подвеска, это уебанская, нахуй. Ну это хуй с ней, блядь. Она стучит, ну, блядь, судя по отзывам, она стучит, но бегает, блядь, по 100, по 200 тысяч, ебать, даже. Ну такая особенность, что сделаешь, блядь. Вот. Единственное, с какой особенностью не могу никак смириться, которая, блядь, мне мозг пилит, ебать, за такие деньги, то, что уебанская коробка воет, как шлюха, блядь, последняя, нахуй. Особенно на второй при сбросе и наборе, ебать. Это такая уебанская коробка, ебать, чтобы суки там перевернулись на своем ебучем заводе, блядь, ублюдки. Тот ошалевший тип, который придумал эту коробку, чтобы он охуел. Типа они сказали, модернизацию привезли, провели. Да нихуя они не делали, ебать. Они эти деньги нахуй распилили там, блядь, нажрались нахуй. И по домам разбрелись, ебать. Эти ушлепки, они нихуя не умеют там. Вот.
В принципе, расход у меня средний составляет 11 литров, ебать, почти. Но с учетом прогрева, то что вот холодно, ебать. Плюс еще заболел я. Надо почаще греться, ебать. Вот. Расход тоже конский, хочу сказать, блядь. Если есть более-менее динамично, а если пенсионерить, ну то, в принципе, где-то пол-литра, литр можно сэкономить. Еще дополнительно с каждой сотки. Вот. В принципе, блядь, ну, цена конь. И за нее именно цена конь, ебать. И уебанская коробка. Мотор 16, хуй с ним, блядь. Кое-как тянет, в принципе, блядь. И можно раскочегарить как-то, блядь. Вот. Ну, коробка, ебать, уебанская, пиздец. Такое ощущение, как вот она скоро отъебнет. Но нет. На грани такая ж хуйня залупа была. Отбегал 170 тысяч и нихуя. Можно, конечно, это исправить тем путем, чтобы поменять масло, ебать. Но это опять же, кому помогает, кому нет. Может просто бабки на ветер, может еще хуже стать. Некоторые заливают выше уровня масла, ебать. Кому помогает, блядь, через датчик скорости. Вот, хуй ее знает, блядь. Дополнительно еще я обработал, получается, подкапотное пространство мовелью и пульсалом, ебать. Забрызгал внутреннюю часть капота. Вот. Часто мою, чтобы машина не гнила, чтобы бегала, блядь. Платить еще 2 года за нее, ебать. Вот. Ну что делать, блядь? Что сделано, то сделано, блядь. Китайцы сейчас стоят нереальных бабок, блядь. Даже этот ебучий Эмгрант, ебать. Стоит 2200. А вы скажете, а у тебя нахуй это стоит почти 2 ляма. Ну 2 ляма с учетом допов, нахуй. То, что я на нее поставил сигналку заебатую, блядь. Обработал более-менее, ебать. И так далее. Там, в принципе, все страховки, хуевки. Присобачьте к 2200, блядь, те же самые бабки, ебать. Ну, получится, ну, они вам скидки какие-то сделают, ебать. Ну, дешевле, чем 2.5, 2.4 вы на минимальной комплектации не возьмете, ебать. Но, опять же, с кузовщиной у них проблемы, ебать, не дай бог что. Ничего не найдете, ебать, будете ждать очень долго, даже если найдете месяц-два, пока привезут. Вот. А мне, ну, надо, в принципе, каждый день ездить. Со своей задачей, в принципе, пока справляется. В планах поставить спойлер, блядь, какой-нибудь красивый. Если кто ставил, вот, покидайте ссылочки, будет очень интересно. В принципе, кузов смотрится нихуево, нормально. Вот. Но, блядь, исполнение, ебать, нашими кривожопыми вот этими тупыми мастерами, блядь, остается желать лучше. Неужели, сука, вы не можете, блядь, сделать, ублюдки, блядь, свою коробку, блядь? Вы у китайцев купили, блядь, шестистопку. Сука, вы такие бабки за что-то берете, блядь? Это просто пиздец. Вот. Соответственно, мой совет к вам, кто купил залупку эту, оставайтесь на гарантии, блядь. Хотя бы, если вдруг что-то ебнет, нахуй. Мы на этих козлодоев, блядь, нажмете. Они как-никак должны будут сделать, если это гарантийно. Да, сука, ТО у них не дешевое, блядь, ну а что делать? Теперь ТО стоит 15 тысяч рублей, поменять масло, фильтры, пизда, и все. А масло не льет Роснефть уебанский, который стоит, блядь, на Озоне 2000 рублей, блядь. И фильтра, нахуй, на Озоне стоит по рублю. То есть, соответственно, две трети они ложатся в карман просто так. Ну а что делать, блядь? Что делать? Как-то так, ебать. Вот, у кого что, пишите. Будет интересно очень обсудить. Не хватает ESP, как еще раз говорил. Ну, в принципе, я уж привык и трогаюсь без отката уже. После автомата было тяжело. Всего доброго, блядь, то не могу долго говорить, ебать. Заболел, читаю люто. Всего доброго.